Знаете ли вы, что кошки могут общаться с людьми, но почти не общаются друг с другом? Они мурлыкают не только от радости, это звук, который помогает им заживлять раны и снижать стресс, ведь его частота совпадает с частотой, ускоряющей регенерацию тканей. Кошки могут прыгать в 6 раз выше своей собственной длины, благодаря мощным задним лапам и гибкому позвоночнику. У каждого кота уникальный узор на носу, как отпечаток пальца у человека. И самое удивительное, кошки спят до 70% своей жизни, за 15 лет они могут провести в сне больше 10 лет.